воскресенье, 21:30 на канале БСТ. Время подводить итоги недели. Сделаем это вместе. Добрый вечер. Я Альбина Хайруллина. И вот ключевые темы выпуска. Избранные без приставки в Рио. Клянусь при осуществлении полномочий главы Республики Башкортостан верно служить многонациональному народу Республики Башкортостан. Ради Хабиров официально вступил в должность главы Башкортостана. На инаугурации красные ковры и полный зал. Среди гостей оба предшественника главы региона. Он заслуживает этого дела. Давно пора уже, столько Башкортостан заслужил этого дела. Первый сентябрьский указ и планы на пятилетку. Когда ждать новое правительство? Летающие мусорные баки, искореженные автомобили, танцующий кран. Ураганный ветер сносил крыши социальных объектов и срывал линии электропередач. 158 населенных пунктов погрузились во тьму, оставшись без света. Тем временем погода готовит очередной сюрприз. Один дома вместе с телом матери. И когда уже открыли дверь, то подруга обнаружила тело. В Янауле 6-летний малыш почти неделю просидел с мертвой мамой, гадая, почему она так долго спит, как вызволяли малыша из закрытой квартиры и с кем теперь он будет жить. Мясо сверху подтаявшее. Сколько оно здесь лежит, неизвестно. Эксклюзивные кадры телеканала БСТ, чем на самом деле кормили отравившихся халяльной шаурмой. Может уже тянуть на оскорбление чувств верующих. Журналистский эксперимент в роли лепщицы пельменей наш корреспондент. А то, что санкнижки, например, у меня нет. Потом, если сработаемся. Что такое халяль, выгодный маркетинговый ход или все-таки знак качества? И почему это интересно не только мусульманам? Специальный репортаж Юлии Никматуллиной. И «Сестренка» вышла в широкий прокат. Это удивительный фильм, потому что в нем сочетается очень бережное отношение к безупречному мустаевскому литературному материалу. Фильм по повести Мустая Карима сегодня презентовали в Уфе. Маленьким артистам уже предлагают новые роли в кино, а продакшеном фильма занимается компания Walt Disney. Довести объем валового регионального продукта до 2 триллионов рублей, победить бедность и повысить уровень жизни настолько, что люди поедут в республику, а не из нее. Таковы планы на ближайшую пятилетку, которые в своей стратегии перехода от экономики потребления к экономике развития озвучил глава Башкортостана. На неделе Ради Хабиров официально вступил в должность. Инаугурация прошла скромно и без излишеств. Кстати, присутствовали на ней оба предшественника главы региона. Сентябрьский указ Хабирова уже в действии. Политики и эксперты предрекают напряженную рабочую пятилетку. Азат Садриев знает, на что обратят внимание в первую очередь. Главы муниципалитетов, депутаты Госсобрания и Госдумы перепрыгивают через красную дорожку. Единственный атрибут, который хоть как-то должен был добавить помпезности мероприятию, остался невостребованным. Проигнорировал его и Ради Хабиров. В двери Государственного собрания он вошел в качестве временно исполняющего обязанности главы республики, но уже через несколько минут избавился от приставки в Рио, получив служебное удостоверение и приняв присягу на 2 государственных языках. Клянусь при осуществлении полномочий главы Республики Башкортостан верно служить многонациональному народу Республики Башкортостан, укреплять и защищать государственность Республики Башкортостан, соблюдать Конституцию Российской Федерации и Конституцию Республики Башкортостан, гарантировать права и свободы человека и гражданина. Со вступлением в должность главы Башкортостана Радия Хабирова поздравил полномочный представитель президента России в Приволжском федеральном округе. По словам Игоря Комарова, результаты выборов, а это более 82% голосов «за», свидетельствуют о большом доверии жителей республики. Год назад президентом он был назначен временно исполняющим обязанности и активно включился в решение насущных проблем республики и в решении задач, которые были поставлены и национальными проектами, президентом Российской Федерации. Во многом то, что он делал в течение этого года, и дало, я считаю, такой вот результат на выборах. В свой первый же рабочий день в статусе главы Башкортостана Ради Хабиров обозначил 5-летний план стратегического развития республики. Его главная суть – регион перейдет от экономики потребления к экономике развития. По аналогии с майскими указами Владимира Путина, указы Хабирова уже назвали сентябрьскими.
Над чем будет работать глава и новое правительство? В первую очередь, это демография и медицина. Здесь необходимо полностью закрыть кадровый вопрос, обновить автопарк карет скорой помощи, больницы оснастить современным оборудованием. Далее образование. В ближайшие 5 лет в республике построят 60 школ и 50 детских садов, а в каждом городе и районе откроют технопарки и кванториумы. В планах также создание научно-образовательного центра мирового уровня, где можно будет обучаться по международным программам. Спорт также станет доступнее. В каждом районе появится бассейн, а для полноценного занятия физкультурой не только в городах запустят проект «Сельский тренер». В социальной политике и культуре Ради Хабиров намерен добиться повышения зарплат в 1,5 раза. В районах появятся сельские многофункциональные дома культуры, а Торатау в перспективе будет включен в глобальную сеть геопарков ЮНЕСКО. Ну и куда без инвестиций? Ежегодный объем вложений в экономику региона должен вырасти до 450 миллиардов рублей. Число резидентов ТАСЭР увеличится минимум на 100 единиц. Продолжится развитие аграрного сектора, строительство дорог и обновление автопарка общественного транспорта. И, конечно же, одна из главных задач – полностью закрыть проблему обманутых дольщиков. Впереди у нас 5 лет напряженной работы. Знаю, они не будут простыми. Но я буду трудиться, как трудились мои отец и мама, как трудятся мои соратники. Я буду требователен к себе, а также к тем, кто выбрал для себя профессию служить людям. Я буду нетерпим к лени, бездушию, безинициативности и вороватости. Я уверен, мы обязательно справимся. На инаугурацию были приглашены оба предшественника главы Башкортостана Муртаза Рахимов и Рустем Хамитов, депутаты всех уровней, члены правительства, представители духовенства и общественности. После официальной части они еще долго обсуждали положение стратегического развития республики. Работать над выполнением сентябрьских указов предстоит всем вместе. Самые болевые точки были подняты: и транспортное обслуживание, и вопросы экологии, и добычи полезных ископаемых, вопросы образования, даже вот сейчас питание в школе. То есть те вот накопившиеся вопросы, и злободневные, ожидаемые. Обозначены конкретные цифры, конкретные даты, к которым должны эти задачи быть выполнены. Это и строительство школ, и ремонт детских садов, строительство дорог, благоустройство дворов, подъездов. И эти цифры, и эти все задачи поставлены, конечно, реальные, но напряженные. Поэтому предстоит большая работа. Сегодня это тот момент, когда очень важна консолидация всех здоровых сил общества. И как раз Ради Фаридович послужил той фигурой, которая консолидировала эти силы. И, на мой взгляд, сегодня мы открываем новую страницу в истории Башкортостана. Больше, чем инаугурацию, приглашенные на церемонию обсуждали разве что встречу главы с первым президентом Башкортостана Муртазой Рахимовым. Однако у политологов это удивление не вызвало. Еще в тот день, когда Радия Хабирова назначили временно исполняющим обязанности руководителя региона, он дал понять, что уважительно относится к обоим своим предшественникам. Достойный преемник, достойный глава. То что достойный. Если бы просили какой-то самый лучший медаль ему дали. Он заслуживает этого дела. Давно пора уже, столько Башкортостан заслужил этого дела. Поэтому я хочу пожелать ему всех успехов, которые вот он выступал, приводил примеры. Дай Бог все это выполнит, но тем не менее народ должен быть доволен. Ради Фаридович, а вот вы во время инаугурации сами что испытывали? Ну, конечно, волновался, но мне вот я всегда говорил, я всегда думаю уже немножко наперед и думаю об ответственности. Ведь и указ мы... Об ответственности, чтобы оправдать доверие избирателей. Доверие нашего президента, доверие вот моей команды, потому что стыдно, чтобы что-то не получилось. Буду стараться. Церемония инаугурации избранного главы Республики Башкортостан завершена. Зал заседаний Государственного собрания опустел. Но это можно считать в хорошем смысле слова лишь временным затишьем перед бурей. Задачи, которые Ради Хабиров ставит и перед собой, и перед депутатами всех уровней, весьма сложные, но вполне осуществимые. И от каждой из них зависит улучшение качества жизни граждан региона. Обратной дороги уже нет. Азат Садреев, Азат Ишбулатов и Родион Матвеев. Итоги недели. Уфа.
Вступление в должность нового главы означает сложение полномочий прежнего правительства. Раде Хабирову предстоит сформировать его заново. Это будет правительство развития, а вот как распределяться кресла в кабинете министров станет известно в ближайший месяц. Тем временем первые кадровые назначения уже не заставили себя долго ждать. Глава республики подписал указ, которым наделил Лилию Гумерову полномочиями члена Совета Федерации Федерального собрания России, представителя от Республики Башкортостан. Еще одним распоряжением Ради Хабирова исполнение обязанностей заместителя руководителя администрации главы республики возложено на начальника управления по взаимодействию с муниципальными образованиями Искандера Ахметвалеева. Денир Ахмедьянов освобожден от этой должности по собственному желанию в связи с выходом на пенсию за выслугу лет. Начальником управления главы Республики Башкортостан по вопросам государственной службы и кадровой политики назначена Татьяна Саенко. А вот Азат Фаттахов возглавил Совет по государственно-конфессиональным отношениям в Башкортостане. Между тем, в республике появился свой Совет по правам человека, история, уже наделавшая много шума в интернете. Тех, кто в него вошел, поспешили обвинить в измене своим идеалам и продажности власти. Компания необычная, люди неординарные. Именно так представил Ради Хабиров состав нового совета, потому как список фамилий действительно довольно противоречивый. Среди них главный редактор «Коммерсант Уфа» Наталья Павлова, координатор движения в защиту прав избирателей «Голос Башкирии» Ренат Факиев, блогеры Владимир Кобзев и Рустам Набиев, правозащитники Альмира Жукова и Олег Галин. В составе совета 36 человек. Председателем стал Владимир Барабаш, а его заместителем Зульфия Гайсина. Если посмотрите списочный состав Совета, это во многом очень неудобные для власти люди. И то, что нас всех собрали в Совет, и то, что нам дают определенный карт-бланш на работу и с гражданским обществом, и с правами людей, это действительно дорогого стоит. Одно хорошее дело уже сделано. Речь о Софье Гизатуллиной из Стерлитамакского района, которая отказывается брать в детский сад из-за необычной внешности. Шумиху поднял как раз-таки один из членов Совета по правам человека Динар Зайнуллин. У девочки сросшиеся пальцы на руках и ногах. Такой она родилась. Сама семья буквально выживает в старом доме, а мыться ходит к соседям. Благодаря волонтерам удалось собрать порядка 200 тысяч рублей, откликнулся и глава Башкортостана. И уже на следующей неделе девочку ждут московские врачи. Ради Хабиров пообещал, что лично займется судьбой двухлетней Софьи. $36 тысяч человек остались на неделе без электричества из-за шквалистого ветра. В темноту на несколько часов погрузились 158 населенных пунктов. Ущерб от урагана, который бушевал по всей республике, подсчитывают до сих пор. Десятки случаев падения деревьев, искореженные автомобили и электрощиты. Больше всего порыв стихии ощутили на себе жители Сибая. Площадь повреждений в городе составила 732 квадратных метра. К сравнению, в районе, занимающем второе место по ущербу, площадь разрушений в 3 раза меньше. Репортаж Динары Таймасхановой. В центре двора с разгона в легковушку въезжает мусорный бак. Следом катится еще 2, снова задевая тот же автомобиль. Останавливает разбушевавшиеся контейнеры, только стоящая следом машина. Незакрепленные баки катались в микрорайоне Сосны Уфы. В других частях города в это время срывает крыши зданий, и на проезжую часть валятся огромные деревья, оставляя под собой все те же автомобили. И только чудом железные металлоконструкции пролетают мимо людей. Летела как раз-таки через пешеходную часть, и здесь ходят люди. Чуть школьника не сбила. Ураганный ветер, который пронесся по всей республике, оставил в темноте на несколько часов 158 населенных пунктов. Электрические провода не выдержали натиска стихии. Чтобы ликвидировать аварийное отключение света, пришлось задействовать более 300 специалистов и почти 200 единиц спецтехники. Там, где провода порваны, их меняют, где перехлесты, распутывают. Где дерево упало на линию электропередачи, значит, это дерево убирают, линию включают. Вот такие меры предпринимаются. В основном это отключение из-за перехлеста обрыва проводов и падения деревьев на ЛЭП. Самый сильный удар стихии ощутили на себе жители башкирского Зауралья. В Сибае площадь разрушений составила 732 квадратных метра. Шквалистый ветер достиг 25 метров в секунду. Такой мощности он был лет 10 назад, отмечают горожане. С крыш домов летел шифер, а железную кровлю комплекса детский сад «Школа» скомкала как бумажку. Пострадали сразу несколько объектов здравоохранения. У нас ущерб значительный, потому что у нас сорвало крышу и в приемном покое роддома. И целостность крыши нарушена в стационаре по Беловой 19. То есть часть крыши у нас, кусок отлетел, упал на землю, и часть крыши, конечно, целостность полностью нарушена.
Не выдерживали порывов ветра не только дорожные знаки и светофоры вокруг своей оси. Вертелся даже многотонный строительный кран. На улице Гафури в Уфе из стены дома буквально вырвало кусок. Территория вокруг здания несколько часов была оцеплена. Также зафиксировано 63 случая падения деревьев, 10 случаев падения рекламных щитов, повреждено 9 автомобилей. В Главном управлении МЧС России по Республике Башкортостан организована работа оперативного штаба. Погибших и пострадавших людей в результате прохождения неблагоприятных явлений нет. Стихия повредила кровлю в 18 социально значимых объектах республики, в которых сейчас идут ремонтные работы. Электроснабжение удалось оперативно восстановить во всех районах, где оборвало линии электропередач. Таким образом, от ураганного ветра больше всех пострадали города Сибай и Кумертау. Площадь ущерба в них составила 732 и 200 квадратных метров соответственно. Гафурийский, Учелинский, Абзелиловский и другие районы. Последствия урагана устраняли и в соседних регионах – Самарской, Оренбургской и Челябинской областях. Ветра в республике к концу недели стихли, зато со следующей придут морозы. Более того, по прогнозам синоптиков, в отдельных частях Башкортостана ожидается первый снег, хотя в Абзелиловском районе вестник зимы уже выпал. Динара Таймасханова, Алсут Узбекова. Итоги недели. В Янауле 6-летний мальчик несколько дней находился в квартире с мертвой матерью. Ребенка обнаружили в крайне истощенном состоянии и госпитализировали. По предварительным данным, 44-летняя женщина умерла около 5 дней назад. Все это время малыш был рядом. Есть версия, что он пытался выбраться, но не дотянулся до замка. При этом соседи ничего не слышали. В квартире, кроме мамы и дошкольника, никто не проживал. Сейчас состояние мальчика стабилизировалось. Единственное, что он до сих пор не может понять, почему мама спит так долго. Подробности в материале Анастасии Чебаевой. Я вообще не представляла, как он будет песню. Приходила и воспитатель сразу: мы с мамой вот за выходные такие-то стихи выучили. Мама мне вот такую-то книгу прочитала. Они были неразлучны, рассказывают знакомые погибшие. Сын был сильно привязан к маме. За этой дверью истощенного малыша и нашли вместе с телом его 44-летней матери. Погибшая перестала выходить на связь. Тогда воспитатели и начали поиски. Из садика пришли, я сказала: звоните в МЧС, ее ведь давно нету. Потому что, говорю, из школы приходили, и потом перед выборами все вот ходили, сами спрашивали, где она. Я говорю, я ее не видела. Воспитатель посетила данную квартиру, где было закрыто, в дверях были квитанции. За выходные лично пыталась добиться какой-то информации. Вышли на подругу. В понедельник посетили данную подругу в магазине, в котором она работала, и оказалось, что у нее есть ключи от данной квартиры. Попросили ее сходить, проверить. И когда уже открыли дверь, то подруга обнаружила тело. Мама с сыном жили небогато. Она в одиночку воспитывала ребенка, которого родила в 38 лет. Близких родственников в Янауле не было. Женщина работала уборщицей в супермаркете, затем в больнице. А последние несколько месяцев не была официально трудоустроена. Сама воспитательница помогала даже там покупать одежду ребенку. Альбина сама мне даже рассказывала, что воспитатель там то шапку Амиру купит, то еще что-то. Последнее место работы там в марте у нее было. На тот момент я водила ребенка в садик, потому что он сидел неделю дома один. Потом я ее встретила и спросила, почему Амир не ходит в садик. Она говорит, я не могу его водить. Ну, так как у меня и дети в одном садике, как бы, ну, не в одной группе, но я водила и забирала. Всегда он маме говорил: мам, я вырасту, дом купим, уедем отсюда. Но у воспитателей детского сада погибшая была на хорошем счету. Не пропускала родительские собрания, ребенок всегда был аккуратно одет. У педагогов сложился положительный образ ответственной матери, но после случившегося им поступила информация, о которой они даже не догадывались. Просто уже вот сейчас мы узнаем, что какие-то были психологического характера у нее заболевания. Но мы об этом не могли просто знать. Это конфиденциальная информация, нам, к сожалению, медучреждения просто не дают ее. Ну, я думаю, что на этом фоне что-то. Из квартиры малыша, говорят очевидцы, выносили едва живого. Сколько он просидел без еды, сказать трудно. Мальчика госпитализировали в реанимацию районной больницы. Он был осмотрен уфимскими врачами, которые приехали специально для консультации. С ребенком работает психолог. После того, как его состояние удалось стабилизировать, малыша привезли в Уфу, в Республиканскую детскую клиническую больницу. Задача сегодня с органами опеки отработать наилучшее жизнеустройство ребенка, чтобы ребенок все-таки смог жить в семье близких родственников. Каждый раз трагедию можно было бы предупредить, если бы мы все-таки вернулись к прежней модели проживания, когда мы были не глухи и не слепы к проблемам ближнего. По предварительной информации, женщина покончила жизнь самоубийством, но точную причину смерти еще предстоит установить судмедэкспертам.
В настоящее время следователями проведен осмотр места происшествия, назначена судебно-медицинская экспертиза с целью установления причины смерти женщины и давности ее наступления. Опрашиваются соседи и близкие погибшей, изучается ее личность, а также жилищно-бытовые условия проживания семьи. Известно, что в Янауле у погибшей не было близких родственников. Женщину похоронила сестра, приехавшая из Москвы. Вполне возможно, что после выздоровления ребенка он будет передан ей. Малыш, говорят специалисты, скорее всего думал, что мама просто уснула. Теперь психологам придется объяснить, что больше она уже не проснется. Анастасия Чубаева, Булат Кирьянов, Газис Валитов. Итоги недели. Расслабились или просто случайность? В Уфе ждут результатов проверки мяса, из которого школьникам готовили тефтели. Резкое недомогание, боли в животе почувствовали ученики после обеда в столовой. Родители пожаловались, что их детей накормили сырыми котлетами. Фотографии неаппетитных красных тефтелей разошлись по соцсетям. После многочисленных обращений партия мяса, поставщиком которого в 71-й лице является предприятие Альберта Мухамедьярова из Крыдельского района, была изъята и заменена на другую продукцию. Среди отравившихся и дети художника-карикатуриста Камиля Бузыкаева. Внимание на проблему обратили как раз после того, как он выложил пост в социальных сетях. Но первые проверки пока нарушений не выявили. Проверив бракеражный журнал в этот день, мы удостоверились в том, что бракеражная комиссия оценила все приготовленные блюда на хорошо и отлично. Приняли решение направить образцы по мясу, взяли суточные пробы и направили на лабораторные исследования. Ну а теперь к новостям экономики. Кредитные рейтинги банковских заемщиков будут оценивать по их родственникам. Такую методику разработало агентство Evifax, сообщают федеральные СМИ. Организация аккумулирует данные крупнейших игроков банковского сектора страны, за исключением Сбербанка. Система оценивает кредитное поведение родственников клиента и вычисляет риск дефолта самого заемщика, что может повлиять на итоговое решение о выдаче кредита. О других новостях экономики региона расскажет Азат Самирханов. Азат, приветствую. Что еще интересного из мира финансов произошло на этой неделе? Добрый вечер, Альбина. Если продолжать тему семьи и кредитов, то есть хорошая новость для многодетных, имеющих ипотечные займы. Госдума приняла законопроект, который позволяет компенсировать сразу 450 тысяч рублей родителям, у которых появился третий последующий ребенок в период с 1 января текущего года по 31 декабря 2022. Предполагается, что уже в этом году такой мерой смогут воспользоваться порядка 30 тысяч семей, и что самое главное, сумма эта не будет облагаться налогом. Азат, освободят от уплаты дорожных штрафов и тех, кто признан банкротом, так? Да, в федеральном правительстве рассмотрели документ, который позволяет списывать штрафы за нарушение правил дорожного движения тем людям, которые признаны личными банкротами. То есть прошли соответствующую процедуру. Об этом на днях сообщила российская газета. Проект поправок в бюджетный кодекс расширяет перечень ситуаций, когда налоговые недоимки признаются безнадежными, соответственно, списываются. В России за год суды освободили банкротов от долгов на общую сумму почти 154 миллиарда рублей. Добавлю, что жители республики, по данным Башкортостанского отделения ЦБ, должны более 440 миллионов рублей. Увы, наш регион остается по-прежнему одним из самых закредитованных в России. Азат, на неделе состоялся визит делегации Башкортостана в Молдову, и программа, насколько мне известно, была обширная. Откуда будем везти троллейбусы? Да, все верно. Делегация Башкортостана во главе с исполняющим обязанности вице-премьера республиканского правительства Андреем Назаровым приняла участие в работе второго Молдавско-Российского экономического форума. И его ключевая тема – это сотрудничество между этим государством и регионами России в сфере АПК, туризма, развития технологий и формирования делового климата. И вот как раз одна из секций была посвящена развитию двусторонних отношений между нашими республиками. В числе обсуждаемых тем перспективы сотрудничества между муниципалитетами Башкортостана и Молдовы, развитие системы образования, культуры, потребительского рынка. Шла речь о подписании в будущем ряда соглашений. И вот одно из них, в числе прочих соглашений, это возможность появления в Молдове уфимских троллейбусов. Представители уфимского, то есть нашего завода, уже нашли партнеров на молдавской стороне. Это совместное молдавско-белорусское предприятие, которое производит комплектующие для электротранспорта. Может, стоит переводить троллейбусы на газ? Я так понимаю, Роснефть планирует расширять сеть заправок.
Альбина, новость эта прозвучала во время инвестиционного часа, который проходит традиционно под председательством Радия Хабирова. И по словам инвесторов, в проект будет вложено порядка 2 миллиардов рублей, что позволит создать новые рабочие места, а также переведет значительное количество личного транспорта и коммунальной техники на газомоторное топливо. Проект Роснефти рассчитан до 2026 года. Всего в планах построить 16 заправок. Но возникли проблемы. В 10 муниципалитетах местные власти не проявили должной заинтересованности. Вот Радий Хабиров как раз пообещал закрыть эту проблему. Ну и что там с восточным выездом? О нем заговорили вновь. Да, действительно, затраты на этот проект огромные. Речь идет о порядка 35 миллиардах рублей, из которых почти 20 – это деньги федеральные, собственно, которые будут поступать из федерального бюджета. Сейчас ведется работа по пересмотру условий участия республики в проекте с целью минимизации нагрузки на дорожный фонд Башкортостана. Добавлю, что восточный выезд, соединяющий трассы М7 и М5 через город Уфу, планировалось построить к декабрю 2021 года. В проект входит строительство тоннеля протяженностью 1,2 километра, 2,5-километрового моста и продление его 10-километровой дорогой. Первые несколько лет проезд по дороге планировалось сделать платным, но вот генподрядчиком с 2017 года стала турецкая компания Lima Group. Альбина. Спасибо, Азат, что просветил нас в вопросах экономики. Я напомню, на прямой связи со студией был наш экономический обозреватель Азат Самирханов. Ну а мы продолжаем. У всех уфимцев, отравившихся шаурмой, диагностировали золотистый стафилококк. По результатам лабораторных исследований этот же возбудитель выявлен у одного из работников бистро, где продавалась испорченная продукция. Напомню, с пищевым отравлением в инфекционную больницу госпитализировали 15 человек, в числе которых 5 детей и 1 беременная женщина. Все они поели шаурму в бистро на остановке маршала Жукова в микрорайоне Сипайлово. Позже за медицинской помощью обратился еще один любитель фастфуда. Так чем же торгуют в ларьках под маркой «Халяль», подобно тому, где отравились в Сипайлово, наш корреспондент Юлия Нигматуллина провела собственное расследование и даже решилась на эксперимент, устроившись на предприятии по лепке халяльных пельменей. Результаты шокируют. Специальный репортаж выйдет в эфир сразу после итогов. Ну а сейчас вкратце, о чем пойдет речь. Мясо сверху подтаявшее. Сколько оно здесь лежит, неизвестно. Чем на самом деле кормили отравившихся халяльной шаурмой? Эксклюзивные кадры телеканала БСТ. Может уже тянуть на оскорбление чувств верующих. Кто и как дискредитирует стандарт халяль и спекулирует на чувствах верующих? Я не хочу, чтобы мне было стыдно за то, что где-то кто-то отравился. Наш собственный журналистский эксперимент. Внедряемся на халяль предприятии и узнаем все, что скрыто от глаз. А то, что санкнижки, например, у меня нет. Ну, потом, если сработаемся. Что такое халяль? Выгодный маркетинговый ход или все-таки знак качества? Надрезы я делаю для исключения заболеваний. Халяль-туризм, отели и салоны красоты. Как в республике развивается халяль-индустрия? Почему это интересно не только мусульманам? Расскажем в специальном репортаже. Масштабно прошли на этой неделе Дни Башкортостана в российской столице, которые посвятили празднованию столетия образования республики. Принято ряд ключевых решений о развитии межрегиональных отношений. Открылся Башкирский культурный центр, а кульминацией стал концерт мастеров искусств республики в амфитеатре парка Зарядье, расположенного в шаговой доступности от Кремля. Обо всем подробнее моя коллега Екатерина Тимиряева. Все достояние культуры Башкортостана в исполнении знаменитого танцевального ансамбля имени Файзи Гаскарова. Именно с их концерта начались Дни Башкортостана в Москве. Столица России стала первым пунктом масштабного гастрольного турне по стране. На столичной сцене гаскаровцы представили танцы из Золотого фонда «Зарифа», «Гульназира», «7 девушек» и премьеру «Танец» со знаковым названием «Русь». Программа у нас составлена «Танцы народов России» и «Танцы народов мира». Так как уже начиная с 1939 года, так как у нас проживает более 160 национальностей в нашей республике, и поэтому программу мы стараемся использовать, вернее, в наших танцах показать все национальности нашей республики.
Такой же насыщенной стала и деловая часть Дней Башкортостана в Москве. При поддержке правительства Москвы состоялись круглые столы для обсуждения ключевых социальных вопросов. Так, на одной из встреч с участием госкорпорации ВЭБ РФ обсудили детали сотрудничества по строительству межвузовского кампуса в Уфе. Также поднимались вопросы о лучших практиках в сфере занятости, бережливых технологиях здравоохранения, инструментах поддержки некоммерческих организаций. Власти Москвы эту неделю характеризуют коротко, но емко. Могу ответить одним только словом. Очень успешно. Успешно почему? Потому что действительно готовились к проведению Дней Республики Башкортостан в Москве и представители администрации Башкирии, и правительства Москвы. Конечно, очень много сделано было при подготовке. И, конечно же, все мероприятия прошли просто великолепно. Это и деловая программа, и культурная программа. Одним из пунктов программы стал и круглый стол, посвященный фольклориаде 2020. Летом следующего года в республику прибудут 85 стран-участниц Международного фестиваля народного творчества. Это станет рекордом в истории фольклориады и в истории России. В последний раз подобное принимала Москва в далеком 1988 году. Там 3000 артистов-любителей, хранителей фольклора, народного искусства. Это будут музыканты, танцоры, певцы. В делегациях будут обязательно мастера-ремесленники. И вся территория Республики Башкортостан будет охвачена этим событием. Кульминацией всех торжеств стал концерт в парке «Зарядье», расположенный в шаговой доступности от Кремля. На этой площадке объявили об открытии Башкирского культурного центра, который, как ожидается, станет центром притяжения и местом силы для всех, чья малая родина – Башкортостан. В этом году, реализуя грант главы Республики Башкортостан, мы предусмотрели для наших активных курултаев-субъектов вот такой материальный большой фонд поддержки, потому что вот в топе запросов, которыми обращаются к нам регионы, на первом месте стоят национальные костюмы. Отмечая столетие образования Башкортостана, гости обсуждали и то, каким будет следующий век для региона. Российский оперный певец Оскар Абдразаков, который также участвовал в грандиозном концерте в «Зарядье», указал, вектор в юбилейный для Башкортостана 2019 год задан. Мы сильны, что мы идем вперед и никогда не остановимся. Поэтому мы этим и сильны. За сильный Башкортостан, алга Башкортостан, как говорят сегодня. Екатерина Тимиряева, Гульнара Абдрахманова, Артур Елаев. Итоги недели. Москва. «Сестренка» в Уфе. Сегодня в столице республики прошел показ фильма, снятого по повести Мустая Карима «Радость нашего дома». На уфимскую премьеру приехала вся съемочная группа во главе с режиссером Александром Галибиным и юными исполнителями главных ролей. Показ прошел при полном аншлаге. Увидеть экранизацию башкирского классика пришли сотни людей. Вместе со зрителями кино посмотрел и Эмиль Басареев. Теплые объятия и радостные улыбки. Маленькие актеры вновь встретились на башкирской земле. Исполнители главных ролей в фильме Арслан Крымчурин и Марта Тимофеева сегодня в центре внимания. Все стараются сфотографироваться с юными звездами. За время съемок дети стали настоящими друзьями. У меня сестренка есть, ей 1 годик. Вот Марта мне стала почти так же, как она. Самая сложная и сцена, которая мне больше всех понравилась, это где я не умею плавать. Я правда не умел плавать. Но надо было нырять в холодную воду реки Инзер. Я с ним подружилась, мы с ним настоящие друзья. Мы даже, раз мы живем в разных городах, мы все равно переписываемся и звоним друг другу по телефону и общаемся. Этот язык был сложный, но он очень красивый. И мне вообще понравилась Башкирия, это очень красивая. Сегодня в Уфе прошла премьера фильма «Сестренка», снятого по повести Мустая Карима «Радость нашего дома». Сюжет повествует об осиротевшей в годы Великой Отечественной войны украинской девочке Оксане. И новую семью она обрела в Башкортостане. Съемки проходили в республике. В качестве декорации была отстроена башкирская деревня 40-х годов. Режиссером выступил народный артист России Александр Галибин, который признался, что прочитал повесть Мустая Карима в 10 лет и отметил, что будет ждать возможности приехать в республику снова. Это один из самых волнительных дней в моей жизни. Русский человек снимает картину о башкирском народе, о истории, которая глубоко корнями уходит в культуру башкирскую. И мало того, картина идет на башкирском языке, и это было принципиально, чтобы носитель языка на экране был сильнее, чем русский голос.
Фильм был снят при поддержке фонда Мустая Карима. По признанию учредителя фонда Тимирбулата Каримова, внука писателя, создателям ленты удалось передать ту атмосферу и тот дух, которую автор заложил в книге. Это удивительный фильм, потому что в нем сочетается очень бережное отношение к безупречному мустаевскому литературному материалу, большая любовь к Башкортостану. Когда я впервые оказался на съемочной площадке, не зная, какой она будет, я увидел башкирскую деревню на Инзере из своих снов. Это было большим чудом. Показ в Уфе посетили деятели культуры, школьники и просто поклонники творчества Мустая Карима. В числе зрителей был и глава Республики Башкортостан Ради Хабиров. После финальных титров зрители поделились своими впечатлениями. Во-первых, фильм мне понравился, он очень хороший, душевный. Я книгу читал, там прям все очень похоже. Что-то добавили, конечно, там чего не было, но все равно все очень хорошо. Но это по-настоящему народное кино, как мне кажется, и будет принято здесь у нас очень хорошо. От начала почти до конца я сидела, плакала. Прям очень трогательный фильм. Спасибо огромное режиссеру, очень круто было. Фильм «Сестренка» стартовал в кино 19 сентября. В прокате лента будет идти в течение месяца. Картина эта – хороший шанс для тех, кто только собирается начать знакомство с творчеством Мустая Карима. Лента снята на башкирском, русском и украинском языках. Поэтому прокат военной драмы, организуемой компанией Walt Disney, не ограничится только российскими кинотеатрами. Эмиль Басареев, Роберт Давлетбердин. Итоги недели. Футбольный клуб Уфа становится сложнейшим испытанием для лидеров российской премьер-лиги. На этой неделе на домашнем поле коллектив Вадима Евсеева обыграл московский «Спартак» со счетом 1-0. Эта победа стала четвертой для уфимцев в нынешнем сезоне. Благодаря ей башкирская команда сумела подняться на 6-е место в турнирной таблице. О том, как прошел матч и что не понравилось главному тренеру Уфы, расскажем в нашем следующем материале. Уфа-Спартак. Встреча клубов с разными амбициями. Спартак пока свои подтвердить не может. Уфа на домашнем поле уже обыгрывала Ростов и Зенит. Но игра против москвичей особенная. Молодую уфимскую команду настраивать лишний раз не нужно. Вот так вот сложилось. Спартак, там работают такие люди, которые раздражают некоторых людей, в том числе и меня. Так что я не очень их люблю, поэтому для меня важно обыграть такую команду, как Спартак. Такой Спартак, какой он есть сейчас. А кого вы конкретно не любите в Спартаке? Ну, я не буду говорить. Есть там некоторые люди, так что так вот, как есть, так есть. Спартак такой раздражитель для меня. Даже самые маленькие фанаты были уверены в Уфе и предрекали ей победу. Думаю, выиграют. С каким счетом? Думаю, так же, только уже больше, 3-0. Ну, Уфа лучше играет, чем Спартак. 10-1. А кто забьет? Все, что ли? Весь состав Уфы забьет? Да. В преддверии матча вспоминали и прошлую игру уфимцев. Самый запоминающийся момент – прием мяча от Вадима Евсеева. Болельщики, журналисты и сами футболисты устроили в соцсетях настоящий флешмоб. Вот смотри, опа, Вадим Евсеев. «Спартак» вышел на матч без капитана Георгия Джики. Вышедший вместо него Кутепов в самом начале матча получил ногой в лицо от Кротова. Игрок башкирской команды наказан не был, а спартаковцу потребовалось время, чтобы прийти в себя и продолжить игру. Совсем скоро не только Илье, а уже всей команде необходимо было выходить из легкого нокдауна. После прострела все того же Кротова защитник «Спартака» Николай Рассказов срезал мяч в свои ворота. Красно-белые пытались взломать оборону Уфы через воздух, но хозяева выигрывали подавляющее большинство верховых единоборств. Наверное, просто выше ростом у нас. У них там, в принципе, только Жиго, Кутепов высокий. Они много сняли, остальные у них плохо играют головой, поэтому я думаю, что это наш козырь, наша команда. Уфа в очередной раз показала характер и самоотверженность. Этого хватило для победы. Вадим Евсеев и его команда провели хороший матч, и настроение у главного тренера в таких случаях обычно на высоте. Но наставника Уфы вывел из себя первый же вопрос на пресс-конференции. Вопросы какие-нибудь бывают другие у вас, а не бомбергаре? Да вы можете нормально отвечать? Я вам нормально отвечаю. Нормально, я тоже. Нормальный вопрос. Спасибо. Не надо мне здесь тоже. Спасибо. Негативный тон Евсеев проявил еще до пресс-конференции. Он возмутился, что журналисты уделяют мало внимания башкирской команде. Смотрите, обыграл Уфа Ростов, 2 слова об Уфе. О Ростове 50. Обыграл Уфа Зенит, 2 слова об Уфе. 200 об
в «Зените». Сейчас мы обыграли «Спартак». Будет 2 слова об Уфе, остальное все про «Спартак». Привет, студии. Главный тренер «Спартака» Олег Кононов, в отличие от своего визави, на пресс-конференции пробыл дольше. Вот только пришел на нее с солидным опозданием. Нетерпеливые журналисты уже успели выстроить немало догадок о ее причинах. В отставку после поражения от Уфы главный тренер «Спартака» не подал. Напротив, говорил о сплочении коллектива и преодолении невзгод. Я готов работать в «Спартаке», как я говорю, до побед. И это самое главное. Все остальное, я даже не хочу на эту тему говорить. Реабилитироваться спартаковцы смогут в кубковой игре с КамАЗом в Набережных Челнах. Уфа следующий матч проведет в этом же турнире против «Чайки». Артем Кочешев, Александр Усманов, Ренат Кашапов. Итоги недели. Уфа. Такой выдалась уходящая неделя. Спасибо, что были с нами. И до встречи в эфире.